Вкусного всем! Это блюдо постоянно входит в топ-50 наивкуснейших блюд планеты по опросу международного издания CNN. Мы часто заказывали под тай в разных странах мира, и это неизменно вкусно. А рецепт, который мы предлагаем приготовить, вкуснейший из всех. Есть два ингредиента, которые заменить нельзя, остальное вполне допустимо. Но об этом по ходу готовки. Подготовим лапшу. Лапша необходима рисовая, желательно плоская, грамм 150. Ее не варят, как думают многие, а лишь замачивают. В теплой воде комнатной температуры замачиваем минут 25 или меньше, если она тонкая как раз пока будем все подготавливать. Обжарим арахис. Сырой арахис высыпим на горячую сковороду, и на малом огне слегка его обжарим. Его добавляют при подаче, но без него это блюдо потеряет, на мой взгляд. Очень желательно. Убрали арахис и на той же плоской сковороде поджарим парочку яиц. Взбив их предварительно до однородности. Огонь тоже малый, не надо зажаривать. Необходимо лишь, чтобы блинчик свернулся и стал твердым. Такой вот омлетик испекли и оставим остывать. А сейчас нарезка. Зеленый лук. Белую часть отрежьте. При подаче она используется нарезанная колечками. Зеленую часть нарежьте полосками длиной 2-3 см. Проростки бобовых, чаще всего это соя, но у нас их свежие сложно достать, подойдут проростки гороха. Только обратите внимание, чтобы они были не увядшие. Если необходимо, отрежьте кончики. Тофу около 150 грамм. Идеально твердый или жареный тофу. Его можно добавить при обжарке, но если нет, можно мягкий. Нарежьте кубиками. Его добавим при подаче, чтобы он не потерял форму при жарке. Лук, пару небольших луковиц, нарежьте кусочками. Небольшими кусочками идеально использовать лук шалот. Чеснок, зубчика 4 крупных или больше, если мелкие, тоже нарежем мелкими кубиками. Все продукты необходимо нарезать заранее. Готовиться это блюдо будет быстро. Корень имбиря, где-то 3 см длины или длиннее, как у меня, он тонкий. Очистили, нарежем мелкими кубиками. Имбирь не обязателен, в отличие от лука и чеснока, но тоже очень рекомендую. Яичный блинчик остыл, его необходимо нарезать полосками. Желательно не отличающимися от ширины лапши для эстетики. И креветки, грамм 400 -500. Чем крупнее, тем лучше. Очистим от головы и панциря. Замена креветкам, которые в Таиланде считаются едой для бедных, может быть курица. Тогда ее необходимо будет добавить первой в вок и обжарить минуты 3 на среднем огне, а затем уже все остальное. Не рекомендую использовать вареные креветки. Для этого блюда очень желательно хотя бы свежемороженое. Лапша постояла в воде, немного размякла, видите, изгибая она уже не ломается. Попробуйте ее на вкус, если она стала мягкой, жевательной, но еще безвкусной, можно жарить. Для начала приготовим первый ингредиент, без которого подтай не подтай. – это соус под тем же названием. Можно использовать магазинские, его полным-полно в интернет-магазинах и восточных лавочках, но на мой взгляд он слишком сладкий и слишком кислит. Рекомендую сделать самому, это быстро. 5 столовых ложек рыбного соуса. Предупреждаю, он вонючий, но после тепловой обработки запах весь уйдет. Можно заменить на разбавленный соевый с водой один к одному, но будет не то. Далее сахар пальмовый, все то, что восточное применяется, не дефицит в любом восточном магазине, онлайн или офлайн. Продается бляшками по 70 грамм каждая, но можно заменить на тростниковый коричневый сахар. Который тоже добавим пару ложек, для цвета больше. Оба эти вида сахара менее сладкие, чем обычные, но оба имеют свой ни с чем не сравнимый привкус. И то, без чего не рекомендую делать соус под тай собственного приготовления, мариндовая паста. Ее заменяют на рисовый уксус, особенно в магазинском варианте. Но вот совсем не то получается тогда. Она немного кисленькая, терпковатая и уникальная на вкус. 2 столовых ложки. Варим на самом минимальном огне, даже не давая закипеть. Если надо, выключайте огонь время от времени, пока не растворим сахар. Минут 5 уйдет. Можете пальмовый сахар разломать для быстроты. Как только растворили, добавим столовую ложку сока лайма или лимонного сока. Хотя лайм больше аромата и привкуса даст. И щепотку острого перца. Довели до кипения и выключаем. Пусть пока ожидает. В воке или широкой глубокой сковороде нагреем растительное масло 4-5 ложек. Аутентично, если это будет кунжутное или арахисовое. Распределим его по поверхности вока. Добавим овощи, лук, чеснок, имбирь. И на огне между средним и минимальным обжарим полминуты. Или минуту до появления запаха. Затем добавим лапшу вынутую из воды. А также соус под тай. 5-6 ложек. Магазинского рекомендую минимально. Тщательно перемешаем, чтобы вся лапша покрылась маслом и соусом. И еще одна очень важная, но недооцененная добавка – креветочная. Или сушеные креветки, такие или целые мелкие соленые креветки, довольно часто в восточных и магазинах встречаются, или целые перемолоть. Необходимо 2 столовых ложки. Я добавлю одну, а вторую их лучший заменитель тайская креветочная паста. Ее при желании найти очень просто. Ее также столовую ложку. Я считаю, что с креветочной добавкой вкус под Тай становится ярче и гармоничнее. Особенно если вы готовите из креветок, да и из курицы тоже будет бомба. Американцы добавляют кетчуп, но сушеные креветки все-таки даже в этом случае необходимы. Перемешали, надо дать протушиться на том же небольшом огне минут 5-6. Тогда лапша станет совсем мягкой и не сможет слипнуться благодаря покрытию из масла и соуса. Помешивая периодически, огонь держите, чтобы не начало поджариваться и выкипать соус. Затем добавим креветки очищенные. Если у вас курица, вы помните, жарко под тай начинается с нее. А креветки жарим минуту где-то, интенсивно вмешивая их в лапшу. Пока не появится покраснение креветочного мяса. Сразу после этого добавляем яичную соломку. Ее тоже вмешаем в лапшу. И сразу после этого добавляем проростки. У меня гороха, но в идеале соя. А также добавляем зеленый лук. Вмешиваем в лапшу. Выключаем огонь и накрываем крышкой. Минут 5-7 блюду необходимо постоять, чтобы консистенция продуктов, добавленных к конце, сравнялась с лапшой. Подают под тай, посыпав жареным арахисом, нарезанными колечками белой части зеленого лука и тофу. Если тофу твердый, как твердый сыр, как я уже говорил, можно было его добавить при жарке вместе с яичной соломкой. Кстати, зелень можно было бы и еще Кинзу, к примеру, часто добавляю. Также рекомендую, кто не боится острова хлопья острова Чили сам по себе по тайне острый, но неимоверно вкусный, поэтому проверенному неоднократно рецепту просто бомбезно. Попробуйте и вы полюбите его навсегда. А вам спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!